Я волшебник, дед всевет, мне в обед всего 100 лет. Сказку начинаю, в гости приглашаю. К тем, кто сделал все дела, сказка в гости пришла. Пасулёна. Русская сказка. Жила-была бабушка, поехала в лес по хворост. Вдруг слышит, в болоте хряснула, в ледине стукнула, медведь иди. «Бабка, бабка, съем я кобылку». «Не ешь такой-сякой, дам тебе я теплушку». «Ладно, давай». Вот в другой раз поехала бабка за хворостом. В болоте хряснула, в ледине стукнула, медведь иди. «Бабка, бабка, а я съем кобылку». «Не ешь такой-сякой, я дам тебе крепушку». «Ну ладно, давай». Вот и в третий раз поехала бабка за хворостом. В болоте хряснула, в ледине стукнула, медведь иди. «Бабка, бабка, я съем кобылку». «Не ешь такой-сякой, дам я тебе потамбалку». «Ну ладно». Старуха домой приехала, кобылку в конюшню, ворота подперла, поужинала, да и спать. Пришел медведь, да и вставень, стук-стук-стук. «Бабка, давай пасулёна». «Какое тебе пасулёна?» «А теплушку». «Ох-хо-хо, тепло бабушке на печушке, на запечушке, ножки в полоточке, на грядочке». Медведь лапой, тук-тук-тук. «Давай, бабка, пасулёна». «А какое тебе пасулёна?» «А крепушку». «Ох-хо-хо, крепки у бабушки воротца, да крепко подперты». Медведь в третье, тук-тук-тук. «Что тебе?» «Давай, бабка, пасулёна». «А какое тебе пасулёна?» «А потом балку». «Ох-хо-хо, а потом балка в лес не едет, да дров не везет». Так и обманула старуха медведя. Вот и сказочке конец, а кто слушал, молодец.